Вітаю вас! Ви дивитесь сімейний тележурнал Світ родини. І сьогодні, як завжди, дивіться нові рубрики та цікаві сюжети. Тож сьогодні у програмі дитячі будинки та інтернати. Як там живуть діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки. Які умови для них створені? Дивіться у сюжеті казковий теремок. У рубриці Корисні поради досвідчений психолог Антон Вородачов розповість, як виховувати прийомну дитину. У сюжеті Тато почитай. Ви дізнаєтесь, що спонукало організаторів родинного марафону змусити татусів багатьох міст нашої країни читати книги. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що таке щастя? Напевно, для кожного воно різне. Для когось це гроші, для когось здоров'я, а для когось сім'я. Як, наприклад, для дітей, що живуть у дитячих будинках. Всі вони мріють, щоб у кожного з них були свої мама і тато, а все інше неважливо. Лише вони оце щастя. І дивно те, що коли Господь дарує нам щастя, ми не завжди можемо його розгледіти і розуміємо це, коли вже втратили його. Дошкільний дитячий будинок Теремок, що у місті Донецьку, радо запросив нас до себе в гості. Тож подивіться уважно: можливо, саме там причаїлось і ваше щастя. Мрії обов'язково збуваються. Напевно, діти, що живуть в дитячих будинках, теж так гадають. Може, несвідомо, але кожен з них мріє про свою власну родину. В якій його обов'язково любили б. Ні для кого не секрет, що кожна маля, що виховується в дитячому будинку, хоче, щоб саме йому приділяли багато уваги, піклувалися більше, ніж про інших, ніжно обіймали і говорили добрі слова, призначені лише йому. Люди, що працюють в дитячих будинках, прагнуть, щоб їх вихованці не відчували себе непотрібними і самотніми, намагаються якомога більше дарувати тепла та любові. Вначале у нас есть карантинная группа, куда на месяц попадают дети, чтобы адаптироваться. Ребенок вообще должен месяц-два адаптироваться. А потом уже по возрасту идет старшая, подготовительная или средняя группа. С детьми занимаются. И занимаются, конечно, у нас логопед, у нас социальный педагог, у нас психолог, у нас музыкальный руководитель, у нас физрук, у нас методист, который проводит... Тестирование детей. Каждый месяц проводится тестирование. У нас конкурсы устраиваются между группами на конкурс сказок. То есть дети должны читать, инсценировку показывать сказки, речь. Это мы фиксируем и как бы отчетность идет. Потому что в конце года, в апреле, в мае у нас медико-педагогическая комиссия, которая смотрит и подводит итоги, усвоил ребенок программу, соответствует он этой программе или нет, соответствует возрасту или нет. Дошкільний дитячий будинок Теремок по-справжньому казкове місце. Все в ньому зроблено та обладнано так, як цього потребують діти віком від 3 до 7 років. Зараз тут перебуває 31 маля. Всі вони дуже дотепні, гарні та розумні. Слід зазначити, що за минулий рік нові родини собі знайшли 46 малюків. Зараз діти не задержуються в дитячих домах. Сейчас как круговорот воды в природе, вот так у нас э, дети пришли, ушли, пришли, ушли. Месяц два от силы. А бывает в этот день привозим ребенка и уже вечером приходят усыновители. За предыдущий год, если пришло 32 ребенка, то ушло 46. Для тех, кто еще не нашел себе родины, намагаются заменить в выхователей Они следуют за здоровьем, А також навчають та дають корисні поради своїм вихованцям. фізична культура, уроки музики та психології, і звичайно читання та малювання це основні предмети, які викладаються тут дідлахам. Їхня любов до образотворчого мистецтва яскраво відображається ось в цих дивовижних роботах. Все це створене дітьми власноруч. Здавалося б, звичайні крупи для каші. А подивіться, які неймовірні шедеври роблять діти. Я живу в детском доме, теремке. Умею писать, рисовать. Занимаемся. Делаю из деревянного я? конструкта, Далее. из деревянных игрушек делаю домик. Рисую. Я живу хорошо там здесь. Я хожу в школу. «Хорошо учусь, пишу, читаю, учу. «Здравствуй, Дедушка Мороз, ти я зам'яз. День ходил по городу, а бороду, нос клади на батарею. Я сісія себе погрею. В цьому дошкільному дитячому будинку створені всі умови для повного розвитку дітлахів. Так, наприклад, крім кімнати відпочинку, діти відвідують басейн. Після чого відправляються почаювати до казкової кімнати, що й говорити казка наяву. А ось для більш активних існує кімната сенсорики, де з непосидючими дітьми займається психолог, заспокоє та дасть помріяти. Ну а ті, кому вже 5-6 років, дуже полюбляють уроки для майбутніх господарок. Кімната адаптації називається. По-разному, кто называет маленькая хозяйка, ну, мы для коллектива знаем, что это адаптация. Дети здесь азы получают особенно подготовительная группа, потому что они выходят в жизнь, они должны знать, что такое соковыжималка, что такое блендер, как сок сделать, как пить красиво его, как сделать красиво салфетку, украсить, поставить на стол, как засервировать стол. Каждая группа приходит, и они по-своему сервируют. И для сервировки подобраны и вилки, и ложки, и ножи, и чайные ложечки. У нас есть занятия, которые здесь проходят. Здесь есть І досточки розділочні, і вони делают салат фруктовий, можуть зробити, і потім самі сок зробити, хліб можуть з печ, мікровамовки щось подагріть. У нас все в робочому стані. дуже цікаво, чи не так, але ще цікавіше в музичній залі, де діти нещодавно відзначили проводи зимових свят. Ну а нам, як своїм гостям, дарували на згадку про себе два танцювальних номери. Що ж залишається подякувати всім педагогам, які з величезним бажанням роблять життя дітей-сиріт якомога кращим. Подаруємо і ми їм гідне дитинство, доведемо, що мрії збуваються, приймемо їх в свою сім'ю. Головне пам'ятати, що все це в наших руках та в наших силах. Если у вас есть дети, а ви вирішили подарувати ще якісь дитині сім'ю, тобто всиновити маля, тоді наступні поради будуть для вас корисними. Добрый день, Антон Олегович. Я рада приветствовать вас в нашей студии. Добрый день, Нина. Нам бы очень хотелось, чтобы, чтобы вы сейчас помогли нам разобраться с некоторыми вопросами. Конкретно вот расскажите, какое воспитание получают дети-сироты и дети, лишенные родительской опеки в детских домах, интернатах? Mm -hmm. По-разному бывает. Главная сложность в этом вопросе в том, что детей в любом детском доме много, а воспитателей мало. И так бывает, что в воспитании полученным ребенком есть какие-то определенные либо недочеты, либо пробелы. Причем это не связано с тем, что воспитатели уделяют мало внимания или работают спустя рукава. Их физически на всех не хватает. Но у них там, можно сказать, что идет своеобразная борьба между собой. Их там много. Они воспитываются по группам. Есть в момент конкуренции, конечно, никогда исключать нельзя. Тут уместнее тогда говорить о том, конкуренция ради чего и в чем. Если бы мы говорили о том, что за более успешное воспитание, за более успешную учебу ребенок получал бы какие-то преференции, это было бы одно дело. Но так бывает, что дети конкурируют не ради того, чтобы получить какие-то дополнительные оценки да, или преимущества. Разные бывают ситуации. Некоторые дети могут конкурировать, наоборот, чтобы избежать потом лишнего внимания и лишней учебы. Да, то есть дети есть дети. Даже дети в обычных семьях, как вы прекрасно знаете, редко когда стремятся лишний раз выполнить домашнее задание или пойти на учебу, просто потому что не всегда им это интересно. Ну вот хорошо, исходя из этого, когда ребенок воспитывается в детском доме, интернате, теми же воспитателями просто, и когда он обретает семью, вот новой семье, к чему нужно готовиться приняв этого ребенка самое главное, чем нужно готовиться в любой приемной семье, это то, что у любого ребенка будет период адаптации, то есть время, когда он будет привыкать от того, что было в каком-то детском доме и в семье по-разному бывает. Кто-то из детей стремится опять куда-то в группу, да, то есть либо к другим детям, либо в группу взрослых. Кто-то будет стремиться, наоборот, к уединению, потому что в детском доме достаточно сложно ребенку какой-то свой уголок выделить, где бы его не трогал. Кто-то не будет проявлять особых стремлений. Единственное, что будет у них у всех общих, общим, это то, что Будет определенное время, когда доминирующей эмоцией у ребенка будет недоверие, потому что э, так часто бывает, что ребенка могут взять семью, потом вернуть плюс опять-таки до определенного возраста дети содержатся в одном доме потом их переводят в другой то есть у них вырабатывается такая привычка что взрослые вокруг них это такие временные заменители поэтому у них не развивается потребности устанавливать постоянные связи они не уверены в том что они останутся здесь надолго или навсегда ну вот, скажите тогда, как же легче сделать родителям, чтобы вот этот процесс адаптации прошел как можно легче для ребенка, который пришел в семью? Можно. Одно из главных. Ну... Нельзя сказать, конечно, требования, но просьба родителей, которые усыновляют детей, это учитывать интересы ребенка, да, при этом соблюдая грань между соблюдением интересов ребенка и потаканием их, потому что любой ребенок, он умеет найти лазейку к любому взрослому для того, чтобы добиться каких-то... Ну, ему нужно к цели, да, то есть либо что-то не сделать, либо чтобы взрослые ему что-то купили. И поэтому вот эта грань ее очень сложно соблюсти, но тем не менее к этому нужно стремиться. Что еще очень важно? дети, попавшие в семью в другую, особенно там, где есть уже другие дети, они могут начать конкурировать за внимание. Поэтому что можно посоветовать родителям в такой ситуации? Стараться не выделять как вниманием, так и словами, действиями родных детей и усыновленных. Либо, допустим, если взяли на усыновление двух детей, то распределять свое внимание, усилия между ними поровну для того, чтобы родные дети по возможности снизить у них реакцию ревности. Дело в том, что всегда в любой ситуации, когда появляется дополнительно или ребенок, да, или меняется ситуация какая-то социальная, у детей очень часто возникает ревность. Поэтому такими действиями, направленными на как бы, уравновешивание, да, такие справедливые отношения между взрослыми и несколькими детьми, можно свести эту ситуацию ну, максимально снизить фактор риска. Ну, я думаю, когда семья решила себе взять ребенка, это должно быть обоюдное решение, правильно? Чтобы если есть уже в семье дети, чтобы они также поддержали. Конечно, интересы, конечно, родителей. вы абсолютно правы да, чем это еще важно с психологической точки зрения. Да? Понятно, что с социальной точки зрения, если кто-то в семье не одобряет это решение, то начинаются какие-то определенные конфликты внутри семьи. Но это то, что обычно остается на поверхности, то, что обычно видят люди. Да? Очень часто выпускается из внимания фактор реакции приемного ребенка на это. Дело в том, что дети очень остро чувствуют эмоциональное состояние других людей, да? то есть как детей, ровесников и взрослых. И если у кого-то кто-то в семье постоянно будет, э, в голове крутиться мысль, что я был против. Я не хотел этого действия или ребенка, или я не хотел новых сложностей. Ребенок опять попадет в ситуацию, где кто-то рядом с ним будет его постоянно отторгать.